Нагадую, що йде збір на антени на 225 й окремий штурмовий полк на мій, до дронів Баба Яга. За допомогою з них ми пришвидшимо свою перемогу. Так що, кому цікаво, посилання закріплене в повідомленнях в коментарях під відео. А також є спонсорство. От, зі спонсорства кожна копієчка піде на ЗСУ. Тим більше коштів буде йти на ЗСУ. Витай. Витай. А, ты солдат или хочешь под солдата? Я ветеран войны. А, ты военный. Так, точно. Так, точно, ты военный, я понял. А ты сейчас дома находишься, да? Так. Я в поранение меня списали. А, списали. А Нет, почему я... сейчас фок, для своего YouTube канала. А, ты ролики делаешь, денег зарабатываешь. Молодец, молодец, умничка. Все хорошо, все отлично. Ну, что, что для твоего ролика, что хочешь, как тебе не то, что помог. Интересно, возвидки ты, какого этничного похожи Давай договоримся. Я, конечно, могу понять, что ты говоришь. Не перейти на российскую мову, так? Смотри, не то что понять. Сейчас подожди. Я могу догадаться, просто что ты говоришь, контекст могу понять, но если ты хочешь нормально поговорить, то давай поговорим на русском языке. И ты очень хорошо понимаешь, хорошо. это? Да, Я знаю русский язык. Хорошо. Конечно, знаю. Да. А. Так какого ты этнического происхождения? Не Армянин. Армянин. Понял. Как относишься к тому, что Азербайджан. Вернул себя на Карабах. Забрал Нагорный Карабах, но не забрал, мы не а, Не забрал, а вернул назад. Вернул свое. Вернул назад. Ну, мы об этом можем долго говорить, вернул назад. Это надо сначала понять, сначала чей был или... Ну, это не важно. Как это? Важно? Грани... Границы меняются так, дружище. Ты же вроде солдат. Конечно, я не верю, что ты солдат. Это ты ради эфира, скорее всего, делаешь. Нет. Но не Мои можно. зрители знают. Если бы я не был реальным военным, бы меня бы не смотрели. А, даже так, да? Потому что я бы врал. А я не вру. Нет. Я, я, понял. Ну, они помирали, проебали Карабах, можно сказать. Да. А почему Россия не помогла? Они же там в ОДКБ были. Ты помогла. А, ты о политике хочешь со мной разговаривать, да? Серьезно? Mm, да. Ну, Россия, Россия и Армения же в АДКБ, они же союзники, почему Россия отказала в помощи? Не знаю, вообще а без понятия. Понял. Политики вообще не разобрались. Понял. А ты где живешь сейчас? В Москве. А, то есть, у предателей. Москва предала Армению, а ты живешь у предателей. Вопь я Да. Там Это же мое мнение. В смысле? Там же стояли российские войска в Нагорном Карабахе, но когда начали наступать Азербайджан вместе с Турцией, российские mm -hmm. войска туда. Ты где? Не, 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 не. Мы там не будем. Я думаю, так и было, да? Так так и было. Я понял. Но российские войска были в Нагорном Карабахе? Конечно были. Почему они туда ушли? Ну, наверняка ты его знаешь лучше. Ну, то есть, ты не знаешь, да? Ты же знаешь лучше. Ты же знаешь лучше историю моей страны. Нет, историю я не знаю. знаю твоей страны лучше. Не надо, я Давай, этого не говорил. Ты патриот своей страны, воевал, сейчас сидишь в эфире и разговариваешь о моей стране. Ну Стро... кое какие Стро... факты я знаю? Я же интересуюсь. Смотри, ты я не разговариваю, я тебя спрашиваю даже. Я у тебя же у тебя меня спрашиваю. Предателем набрасываешься. Это у тебя стиль общения такой? Или после армии тебя контузило тебя? И ко контузия мне? и стиль общения. А я я был у тебя контузия, да? Конечно. У ты. тебя, просто, у тебя я... просто стиль общения такой агрессивный. я, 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 я меня не агрессивный, Где ты видишь агрессию? Ты меня называешь предателем. Я не тебя называю предателем. Я говорю, ты живешь у предателей. Я не сказал, что ты предатель. Я говорю, Россия предала Армению, и ты живешь у предателей. Я не называл тебя предателем. О, uh -huh. uh -huh. это то же самое. Я Нет. живу у предателя, ну, я тоже предатель. Я так не говорил. Это ты так понял. говорил, но логика такая. Ну, если для тебя такая логика это же твое восприятие. Я такие слова сказал, что ты предатель. Да. Нет. Так и сейчас Нет. Просто выкручу, а я доказать не смогу. А я тебе говорю, что я не говорю, что ты предатель. Я сказал, что а ты живешь у смогу. предателей. Понимаешь? Понимаешь, дружище? Ну ты смотри, ты мне приписываешь слова, те, которые я не говорил. Это твои домыслы, это твоя логика всего лишь в твоей голове. Понимаешь? Видишь, ты даже говоришь, о чем мне думать. Ах... Я не Нет. говорю, о чем тебе думать. Я озвучиваю просто твои слова, которые ты сказал. Это логика такая, это твоя логика. Ты понимаешь, что у каждого человека мышления разные. И вот ты так подумал, но ты же не, Я же не говорил тебе, что ты предатель, а ты просто из контекста понял, что для себя, что ты предатель. Просто ты сам для себя понял. Не сказал. Ты предатель, ты живешь. Хорошо, в я вставлю потом... это в ролик, там, где я говорю свои слова, и потом посмотрим. Понимаешь? Ты мне лучше расскажи, когда Армения образовалась как страна. Это без понятия. То есть, ты не знаешь. Смотри, ты говоришь, я тебе рассказываю историю твоей страны. А я не рассказываю историю, прям полностью историю твоей страны. Но ты сам не знаешь историю своей страны. А У нас диалог изначальный, с твоей страны очень агрессивный. Так где агрессивный? Ты а где агрессивный? Где агрессивный? агрессивный? Ты ведешь себя агрессивно. Хорошо. Как будет на армянском свобода слова? Зачем тебе это? Ну, свобода как будет? Я знаю. А ну, чем, чем тебе мне это? Мне интересно. Мы же общаемся. Гугли. Так мне интересно тебя услышать. Ты слишком грубый и слишком неотесанный чувак, понимаешь? Очень. Это, это твое ты восприятие. Не это, не восприятие. это твое восприятие всего лишь то Грубый я не грубый. Лишь свое восприятие. Да, да я понял. Для меня говорю, ты очень грубый. И ты не хочешь себя отвечать очень... на этот вопрос, да? Сколько у тебя вообще есть э, подписчиков? 34, 34, сейчас? 3480 сейчас. Да, сейчас в прямом эфире 75 смотри, э, смотрителей, блин. Глядачи, как Смотрите. Ну, пусть смотрят. 70 смотрят. Ну, сколько тебе лет? Мне 32. Мужик. Я серьезно. Воевал? Я воевал, серьезно. В Курской области был. А что, что делал? Что делал? Оператор дрона? Mm. Да, хрен докопаешься. А почему? хрен <laughs> а, докопаешься? А и почему тебя отпустили? Потому что я получил ранение, мне списали. У меня, вот видишь, шрам. Видишь? Залетели, я залетели сюда осколки. У. Осколки сюда залетели, и сидят вот здесь затылки. Прошли через весь мозг. Ты же, ты же можешь. Э... А, поэтому я такой странный. А -а -а, я все, по да, поэтому я такой странный. Все хорошо. Не, не, извини, на самом деле я не должен. А ты с рождения такой я... странный. Наверное, тебя мама на, на форточке катала слишком много, да? А твоей ранения не должно было это пошутить. Но ты же рабочие, руки есть, глаза есть, дробь, ты можешь опять да. гонять. Но просто прикол в том, что <свят> просто прикол в том, что у меня осколки сидят в мозгу, прям в мозгу, и любой удар головой может сместить эти осколки. А смещение осколков это равно смерть. Я понял. А ты и, и так дома можешь случайно удариться могу, башкой? Могу. Но где больше шансов удариться головой? Где я дома спокойно себе хожу? Или когда меня везут на позицию по колдаю? Где тряска Правда. и мы об машину бьемся головой? Где больше шансов удариться головой? Мне даже могу до, до позиции не довести. Я понял, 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 понял. Не надо оправдывать, почему ты так не Я явился? не оправдываюсь. Я, я не оправдываюсь. Я поясняю понял. <UI> еще раз своим зрителям, когда я ставлю это в ролик в свое видео. Люди посмотрят еще раз. Слушай, скажи И... твой канал, я тоже хочу смотреть себя. Разрешаешь выложить себя? М? Разрешаешь себя выложить на Ютубе? Окей. Магнум, позывной Магнум, чат-рулетка. Хорошо, слушай. Блин, ты перебил меня. Я что-то хотел тебе интересное, спросить. Не забыл. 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 ладно. Как начинается страна. гимн Армении? Я, я твои вопросы не собираюсь отвечать. Ты, ты еще не заметил? Хорошо, тогда твой последний вопрос, и мы распрощаемся. Последний вопрос. Да, да от забор. тебя. Я не помню. Ну, что могу сказать? Удачи тебе, дружище. Спасибо. Ну, Спаси. Остайся жив. Скоро, надеюсь, все это закончится. Я да. надеюсь, скоро Российская Федерация развалится. А ты считаешь, что это... Ну, свою уже отстрадал короче нет еще не отстрадал Моя сердце и душа страдают. каждый день нет. каждую минуту потому что гибнут мои украинцы моя семья мой народ страдают дети старики нет. женщины нет. Угу. Нет. удачи тебя Спасибо, не могу пожелать обратного. Да Я же говорю, ты агрессивный, ты злой. Нельзя таким быть. Давай. Круг корабля. Ну и дозволы выложиться, выложиться с тобой видео. Так, буду видео с ним. Буду. С Манфуртом цим. Не знаю, Своєї історії і каже, що я його навчаю своїй. А хто його ще буде навчати, як не українці, його ж історія, якщо він свою не знає? Господи. Добренько. Забагато уваги для нього. Поїхали далі. Тор вітаю. Здравствуйте, здрасте. Віт і вам привіт. А, ми що не спілкувалися, ви з Італії. Так? Да, ти прикинь, я то ні хрена себе. Я обычно, когда 50 грамм на, на грудь накинул, вот, выхожу в эфир. А, зрозуміло. На трезвую голову меня не хватает. Другой, только не помню, вы народились в Италии, или приехали в Италию? Не, я приехал, да, я приехал. А вы украинскую мову разумеете? Я, там, вы из Украины? Нет, я, я молдаван вообще. А, молдаван, то есть, извините, извините, запомнил. Да нет, какие проблемы А я Ты вы... меня узнал мне уже приятно. О чем мы с тобой там говорили в последний раз? Да, нет. Не, не. Ссорились. Не ссорилась. Не. Привіталась, побрал. Как будто не пробия. Не, побрали один одному хорошего дня. И распрощались. же поддерживаете Украину. Все войне. Как? Весь Петриму это ну, вы поддерживаете Украину в этой войне? Нет, ну а вообще я вообще никого не поддерживаю. То есть вам все равно? Нет, я вообще войну не придерживаю, я вообще против войны. Я понял. Категорично. А вы против того, что э, Российская Федерация оккупировала территорию Молдовы? Или, как правильно, Молдовы или Молдовий? Не важно, то есть не важно, неважно, то есть смысл-то понятен, понимаешь? Ну, вот, Приднестровье оккупировается Федерация, вы как к этому относитесь? Фу, наш вот хороший вопрос, хороший вопрос, хороший вопрос, прям молодец. Понимаешь, вот, вот хотелось бы спросить вот тех людей, которые там живут. Это будет правильно. Не. Почему нет? Потому что это территория Молдовы, оккупированная Российской Федерацией. Вот слушай меня внимательно, да. Вот у меня брат, он националист такой, мама, мама не горит. Прям националист-националист. Я интернационалист. Так вот он считает, mm -hmm. что, блин, ни в коем случае нельзя отдавать, ну, то есть, Приднестровье, там, России, вообще, то есть, отказываться нельзя, знаешь. Я его спросил, моего брата родного, родной брата, да? Я говорю, слушай, братан, я говорю, а вот ты за свою жизнь, ну, чуть-чуть у -чуть вас у меня. Тоже старый такой, наш пердун, знаешь. Перду, а uh -huh. говорю, вот ты за свою жизнь. Да, вот сколько раз там был в, этой, в этом Приднестровье, грубо? Чисто грубо. Чисто проезжал, может быть. Даже, может быть, проезжал. Потому что не то, что там был, там жил. Может, проезжал, может быть. А это не мое значение. Ни разу. А это не мое значение. По Конституції я тобі щас... Ні, так я тобі зараз відповім я тобі зараз відповім. Я тобі відповім. Це не має значення, тому що в Конституції Молдови записано, що кожен житель Молдови має право на ділянку землі всієї Молдови. Тобто, і на Придністров'я теж. А Російська Федерація забрала право у кожного жителя Молдови мати ділянку. Так что, каждый житель Молдовы, нужно враховувати Думку каждого жителя Молдовы, а не только Приднестровья Не только Приднестровья оно в натуре, а? Ну да, не закончить мысль, нет? Я закончил, давай, даю тебе право Ты не ты потом кончишь Голос В постели Голос Да, не закончить мысль Закончишь Я ему объясняю, я ему объясняю Говорю, Дорогой мой, слушай А не лучше так вот заргідка, ну пускай они самі решают, що они хочуть делать. Ні. Це сепаратизм. Сепаратизм ніде не підтримується. В світі ніде. Це сепаратизм називається. Слушайте, давай, ладно, хорошо. Допускай. Дивіть, от дивись, якщо б вони були б окремо, а не було там Російської Федерації, то ще можна було б зрозуміти. А так, там війська Російської Федерації, там війська Російської Федерації. Вони контролюють цю територію. Сколько? Вот в Приднестровья. Сколько войск Российской Федерации находится на территории Приднестровья? Ты знаешь? Зараз. Лара здесь знает. Ну, давай, давай. Сколько российских войск находится на территории Приднестровья? Ти ж не поспішаєш. Hey. На думку влади Молдови та міжнародних спостерігачів, близько півтори тисячі військових Російських Всіх Федерацій. А 3000, так? Да? А 3000. Російських войск, угу. щ... то есть окупірували Приднестровье, ти считаешь? Вважаєш... так. Навезли, туди... Піпаю, навезли так? туди своїх людей. Так, ще під час Радянського Союзу, російських. І вони там зробили ні, сепаратизм. Подожди. Ну, давай так по логіці, по логіке. По так? логіці. Полтори тисячі Так. Російських військ Так. У Пригестрої свої війська є? Ні. Как нету? Вот як є, так. Тому що це не країна. Це, це, не, це не окрема країна. Вона, ні, вона не признана ні. ніким. Навіть Російською ні, Федерацією. Подожди. Ты вбей, вбей. У Приднестровья свои войска есть? Нет. Вбей, посмотри. Да я тебе говорю, нема, это не Ну, страна. здесь значит, нема. Вот так, я, а Я тебе говорю, что есть. А я тебе говорю, наоборот. Как а это? То есть, Подожди меня, да подожди. Вот, то есть, есть противоположная сторона, да? Нет. То есть, ну, две стороны, две стороны, да? Одна российская, другая приднестровская. Немая приднестровская. Да вбей. Хто там влаштував це Придністров'я? Російська Федерація поставила своїх людей, своїх Росіян поставила туди. І оці люди, можливо, там сформували якийсь банд Це не війська. ти, о, о, ти мені від, ти мені, пожав, будь ласка, дай відповідь, будь ласка. Хто признав Придністров'я? Яка країна признала Придністров'я? Никто не признал. Тому и не існує, цей країни. И не існує військ. То есть одно. Це оно не формирование супруга. называется, а не війська. Давай по-другому. Ты знаешь, что в Советском Союзе было три республики, при, это самое, эти, эти, в Эмираты эти, прибалтийские, да? О, шовинизм включается. Почему здесь шовинизм? Ну, выбирающие государства. Так, настолько вымирающие, вими... а что сейчас обгоняют Российскую не... Федерацию. Я был а в Латвии, я а был в России. Вот республики, подожди, мы ну... же по теме говорим, правильно? Мы же про тему. Так. Вот эти три республики ага. никто не признавал. И они были в Советском Союзе на протяжении... А знаешь, чему их никто не признавал? Тому що визнали незалежність це, ще це, до це, окупації. Я тобі ще повторяю. При чому здесь є. А я тобі я тобі, тобі, тобі пояснюю від історика, від нашого історика. Я тобі пояснюю. Я тобі пояснюю. Їх ніхто не визнавав окупованим. Не визнавав, тому що вони були окуповані Радянським Союзом. Вони визнали незалежність цих країн ще. Як розпалася Російська імперія та Австро-Венгерська імперія. Їх визнали незалежними. І ніхто не відміняв їх незалежність. Тобто вони були під окупацією. Їх ніхто не визнавав в Росі... Радянського Союзу. В складі Радянського Союзу їх ніхто не визнавав. А так вони були визнані винними країнами, незалежними США. Як приклад тобі. Ти мене будеш слухати, ні? Я тобі все, я висказав, Слухаю тебе. Их 70 лет никто не признавал. Їх... Но они не бреши, не бреши. Они... они существовали. Так. Как незалежные державы. А как это? А как это? Вот так, То як так. Никто не они Вони були... не бреши. Не бреши. Я тебе сейчас раз е... да. коли в США признали незалежность Литвы, например. Давай, Литви. А почему не США вообще? А, тому. США ніколи не знали гнянської анексії Литви з 1940 року. Формально. Але офіційне визнання відновлення Незалежної Литви у 91-му році відбулося 2, 2 вересня а, а до 1940-го Ага. Зараз. 16 лютого 2018 року Литва проголосила незалежність. США офіційно визнали незалежність Литви у 22-му році, коли у Вашингтоні був відкритий Литовський дипломатичний представник а США становили повноцінні дипломатичні відносини. Тобто, з 22-го року і до радянської окупації 40-го року США визнавали Литву незалежною та підтримували з нею дипломатичні відносини. Справа. Их не признавали. Их не признавали как окупованные они территории. Они Их признавали как независимые. Их не признавали. Их не признавали как окупованную территорию Радянским Союзом. Слушай меня внимательно. Вот я женюсь завтра, ага. например. Ага. Не дай бог, конечно. Ага. А ты не признаешь мой брат. Мне насрать на... Понимаешь? А нам нас, нам, нас на, на, Чё, ну нам Чё, нас на, Думку Российской Федерации. нам нас траты на Думку Российской Федерации. Что, что понятие признание? Признание. Что да? было признание? А ничего не стоит. Я что не признания, не имею спив праци. Я что не признания, не имею спив праци. ты все? Я что есть признание, то есть спив А я что не признания, то не имею спив праци. Ничего, понимаешь? это ничего не стоит. В кошту. Просто базар какой-то. Ні, не, ні. Не. Це дипломатичні я відносини, не це, не це тобі не базар. Я <гум> дипломатичні я <гум> відносини, <гум> це тобі не базар. <гум> я тебе говорю, я, я тебе такой тупой пример прибив. Да? вот я завтра женюсь. Тупий. Ты, ты А мне не вкрати нахрен. А я зрозумів, я зрозумів, що тобі начкати. Я зрозумів. Ну, нічого не, нічого <гум> не міняє. Я зрозумів, что тобі начкати. Я зрозумів, що всьому Російській Федерації, таким жителям, як ти, до... Начкати. Значит, хаты. Ты, ты меня не оскорбляешь, я умоляю. Я, теби, пока не оскорбляю. я тебя пишу сейчас на... О, больно, мальчик. Ну, тебе О, будет больно, чудак, тебе будет больно. За базаром следи, за, за базаром следи, знаешь. Так это кем? Так это кем? Так это кем мне за базаром, базаром следковать? Иди, веди себя достойно. Так это кем мне за базаром следковать? Ты кто такой, чтобы я перед тобой за базаром следковал? Ты щенок. Нет, чино, це ты. Хидорачи. Ха-ха. ты, сперма. Слышь ты будешь казать своей а, тебе а что, ты своей Ай, А, ты обнимаешь дружину? Ты ж, ты ж не щеброд, ты ж друг постійно, А, ты не ведь, господи. Нет. во не ты вже. хочешь, хочешь, хочешь чтобы я я заносилась оскорблять, что ли? Спробуй. Ты не щенок! Спробуй. Понимаешь? Спробуй в жизни не видел. Да и бачу ничего. Да, там плажочек ничего. себе на, на, на волосики ага. отрастил. Да. Да. Так. Да, флажочек ага. ага. И что ты думаешь? Ты что-то из этого представляешь? Так. Что? -то? Образование ноль. Ага. Понимаешь? Взагали Тупой как Валина. Взагали ну, нема. Ну, все, давай. Короче, будь здрав. Пишем на. На моя мама, короче. <звук> Здравствуйте. Не-не-не. <звук> Хе-хе-хе. Я його зробив. Я вважаю, що я його зробив. Вважаю, що зробив. Розпаковочка чек. Потрібно, от тому потрібно більше знань про ці всі е, різні історії. про... От Наприклад, був в мене армян був який про Нагорний Карабах. Потрібно знати про це, щоб зачепити Молдова, щоб зачепити Придністров'ям. І так, тому отак от відбувається розпаковочка. Отак от відбувається розпаковочка. Десь потрібно так копнути! А тільки копнув і гімно саму отак вилазить.